Уважаемые друзья, сегодня у нас еще один огромный камин, который называется Logos. Это камин-бар, то есть у него открываются дверки по бокам. Чуть-чуть позже покажу вам, как это все работает. Такие камины мы уже делали. Внизу под видео будет ссылка именно на данный камин с ценами, со всеми характеристиками, с описаниями, а также будет ссылка на все камины из серии Logos. В данном случае у нас очень красивый получился цвет, а вернее два цвета. И я, конечно, не мог вам это не показать. Верх и низ шпон дуба и покрыт эмалью в цвете слоновая кость. Обратите внимание, прожилочки дерева. Это натуральный дубовый шпон. Никакая не экопленка, никакая не залипуха, не дешевая ЛДСП. Шпон в цвете венги. Такой темно-коричневый цвет, тоже с красивой текстурой. Вы в магазине Market Камин. Это у нас выставочный зал при производстве. Это Наталья Юрьевна. Поздоровайся с покупателями. Добрый день. Она у нас следит, чтобы качество у каминов было достойное, все проверяет, а также всегда следит за мной, чтобы я вам нигде ничего не соврал. Итак, мы посмотрели с вами камин снаружи. Теперь мы посмотрим, что же у нас имеется на камине и внутри камина. На камине мы наблюдаем множество рамок, куда покупатели вставят фотографии своих близких, знакомых, может быть, кошечек и собачек. Это свидетельствует, что люди привержены семейным ценностям, любовь, дружба, мир, жвачка. Наталья Юрьевна, как вы относитесь к семейным ценностям? Мужа сильно любите? Когда он не ворчит, очень. По пятибалльной шкале, насколько сильно вы любите мужа? Ведь какая хорошая Наталья Юрьевна. Так, значит, это мы семейные ценности поняли. Далее смотрим, что у нас находится внутри. Дверки здесь открываются от нажатия. Легким движением руки нажимаем. Вот что, дверка отскакивает. Смотрите, сколько много больших книжек. Значит, покупатели у нас еще вдобавок ко всему люди интеллигентные, начитанные и даже, может быть, немножко занудливые. Открываем следующую дверку. Вот чего! Друзья, итальянская запрещенка. Вы видали, что делается? Так, это говорит о том, что люди, плюс ко всему, у нас еще веселые. Жизнерадостные, оптимистичные и, наверное, готовятся к наступающему Новому году. К таким людям я бы с удовольствием сходил в гости. Закрываем. Как и во все наши другие камины, очаги, то есть очаг — это где горит огонь, мы устанавливаем разные. В описании к камину смотрите подробности. Здесь у нас горит очаг, который называется Free Space 60 дюймов. Очень большой и классный очаг. Большие, крупные, прогорелые дрова. Как движутся хаотичные язычки пламени. Есть в камине пульт. Яркость регулируется, скорость пламени регулируется. И, естественно, есть хороший звук потрескивания дровишек. Обогрев. А также сюда устанавливается очаг, где в качестве декоративного топлива используются кристаллы. Напоминаю, смотрите в описании. А также сюда устанавливаются открытые очаги 3D, которые работают на воде с так называемым эффектом живого пламени. Внизу будет мой телефон. Зовут меня Антон. Звоните, пишите. Все мы с вами обсудим. Какой вам нужен камин, какой вам нужен цвет или два цвета, какой вам нужен размер. И сделаем вам камин по вашим пожеланиям. Данный камин уже готовится к отправке в город Брянск. Вот мы для него изготовили такую вот обрешетку. Надеюсь, к Новому году покупатели его получат. Спасибо, что посмотрели. Ждем ваши заказы. С наступающим вас Новым годом. Всего вам доброго.